Всем привет, дорогие друзья! Мы вас приветствуем на нашем канале. Это продолжение прошлого видео. Я там уже его закончила, потому что она уже длинная получалась, да. Но вот мы сейчас с Акрополя возвращаемся домой. Вот, я уже говорила, да. Зара ездили покупать мужу, но муж себе ничего не выбрал, зато я себе выбрала. Да, приеду домой, покажу, что я купила. Кто не видел прошлое видео, посмотрите, да. Но мне очень понравились там, я не помню, говорила в прошлом видео, не говорила, очень понравились эти шерстяные штанишечки. Я, по-моему, говорила или не говорила? Я тебе, наверное, говорила. Да. Наверное, мужу говорила. Я же не помню, кому я, вам говорила или мужу. Шерстяные штаны, которые я мерила за 70 евро. Но за 70 евро покупать не хочу. Буду ждать акцию. Если вдруг они по акции еще, дождутся акции, эти штанишки шерстяные, тогда я их возьму. Я уже сразу так подумала, они будут с казаками отлично. У меня есть серые казаки, у меня есть черные казаки и с косухой. Они будут дико классно смотреться, эти штанишки шерстяные, которые я там мерила. Не знаю, мне понравились они. Тем более и длина такая по косточку, да, такая хорошая, с казаками как раз будет супер смотреться, да. Ну, в общем, буду заходить в Зару. Слушайте, полюбила, ребята, Зару. Раньше в Зару я вообще не заходила. И когда заходила, мне как-то никогда не нравились там вещи. Но в последнее время я из Зары просто не вылажу, я не знаю. Вот как, и главное, вот буквально недавно я была, сейчас захожу, я думаю, там ничего смотреть не буду, потому что я уже там все знаю. Какую знаю? Зашла, смотрю, опять новые какие-то коллекции. Есть то, что я уже видела, а есть то, что я еще не видела. Представляете? Хоть не заходи, хоть не езди в эту Зару больше. Сейчас заедем на базу Экси. Муж хочет купить себе купаты здесь. Говорит, хочу купатов. Уже давно хочет купатов. Ну, давай заедем, возьмем. Ты сделала с ковром от радости. Ай, ты мои сладкие. Да, мы пришли. Да, у нас тут куча всего, куча кульков, вкусняшки мама тебе купила, как обещала. Да, я тебе обещала большие вкусняшки мама тебе купила, да. Все купила, Даечка, да. Ты мой сладкий, да. И ковер вот от радости, ковер весь. Еле дверь открыли. Да, еле дверь мы открыли, Зайка. Ай, вся побежала. Это, она побежала на диван, чтобы мы ее тискали. Да. Ой, ну, идем с кулечками. Сейчас покажу, что взяли. Вообще все, что купили. Ведь, а рыбу мы взяли? Привезли рыбу, ведь? Да. Мы же за рыбой еще ездили, которую он засушил. Надо показать вам еще и рыбку, подразнить вас немножечко надо, да? Ну, давайте начну с рыбы. Как рыба называется, ведь? Плотва. Ой, сколько там? 4 килограмма, муж сказал, там рыбы. Он взвешивал 4 килограмма, короче. Ну, девочки и мальчики, подразнила вас немножечко, а? Так, что мы тут еще набрали? Вот на базе. Последний купаты забрал муж. И главное, там продавщица увидела мужа в окно, а она знает, что он всегда купаты покупает. И быстренько мы тебе последний отложила. И там мужчина другой стоял в очереди. Говорит, а больше нет купаты? Она говорит, нет, больше нету. Этот сыр на базе вот взял муж. Давно мы там не были. Этот вкусный сыр, кстати, да, вот на базе. Да, вкусный. Это мы для салатика взяли. Муж колбасу взял. Это мы для мясного салатика будем делать еще, да, наверное? Это, на работу бутерброды. Это тоже он на работу себе взял. Это я себе. Ну, как себе? Ну, нам, конечно, это я так говорю. Это муж вот себе на работу, а это уже мы нам себе взяли. Так я не поняла, сколько есть процентов арабики. Но раз подороже, я думаю, может быть, все-таки 100% арабики. На это очень надеюсь. И лягушка меня нисколько не смущает. Это все, там то, что вы там всякие сплетни слушаете, я не знаю, да. Это мои любимые корзиночки. Буду с кофе. Так, сыр взяли для тостов. Вот это салат взяли. Еще один сыр.
Бананы по акции взяли, да, вот за это 1,5 килограмма мы отдали евро 35, за кило 89 центов. Китайскую капусту взяли, свеклу вареную, вот эти вот сырочки, творожочек взяли. Это когда на работе работаю дневную смену, я беру с собой, очень удобно. Масло взяли, по акции, по-моему, было тоже масло, да, ведь? А, тут еще что-то у нас. А что у нас здесь? Да, я там все снимала. А что у нас здесь? А, рис. Шоколадки. Рис. Это этим животным. Шоколадки это в заначку. Вот, это в заначку так кладем в барную стойку, да? Да, разные. Да, разненькие шоколадки взяли. По акции, да, не были, по-моему, если не ошибаюсь. Ой, Игорь, это здесь такой? Игорь, это здесь такой? Вкусняшечку сейчас мама достанет. Подожди, зайка. Дам тебе самую большую. Раз мы провинились с папой перед тобой, да? Надо дать самую большую вкусняшечку. Витя, зови пакетик, а то мне неудобно одной рукой. А, вот тут, наверное, можно сейчас. А, вот, тут уже порвано, давай. Ну все, давай, сейчас я возьму. И ту-ту-ту-том. Где-то Молечка тут. Потанцуем, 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 потанцуем. Мама, хватит дразниться, давай вкусняку быстро. Так как муж очень хотел купаты, сейчас мы пожарю эти купаты и отварю. И рис тебе тоже, да, отварить ведь? Ну, да? Отварим, да. Отварю еще рис ему, да. И купатики сделаю по-быстренькому. Пришли такие голодненькие, есть хочется, а там я буду еще, у меня остались ленивые голубцы, я буду ленивые голубцы есть. Ну и что я купила в Заре? Как я уже говорила, вот эта вот бетловочка. Прекрасное качество, вообще очень хорошее. Да, там, сколько она там, 19 с копейками стоила. Вообще отличная. У меня как раз не было белой бетловки вообще в гардеробе. У меня нету белой. В гардеробе у меня нет вот именно такой вот белой рубашки. Теперь будет мужская, да. Зара тоже. Ну и взяла этот костюмчик. Еще был такого цвета, как вот это вот, да. Но я решила, что у меня такой цвет уже есть серый, поэтому я взяла вот такой цвет неопределенный, да. Тут серое что-то, нет, не серое, как темно-бежевое, или как вот назвать цвет такой. Ну, в общем, ну, отличается от этого, в общем, цвета. Не знаю, какой, даже такой тоже серый, с белым, что-то вообще такое что-то. Думала одни штаны взять без верха, но все-таки костюм есть костюм. Просто у меня верх немножко, эти все складки, они меня смущают немножко. Просто, может быть, надо привыкнуть. Ну, вот такие покупки. Вот поставила жарить купаты и рис поставила. Ну, наконец-то дошла очередь до моей корзиночки. Я уже поела ленивые голубцы. Мужу купаты еще готовятся, а я уже выдержать не могу. Я уже буду есть десерт. Друзья, вам тоже всем приятного аппетита. Я знаю, что вы со мной завтракаете многие, поэтому всем приятного аппетита. Муж говорит, мечта идиота сбылась наконец-таки. Так хотел купаться с рисом. Приятного аппетита, Зая. Спасибо. Приятного аппетита. Говорит, а мне? И с этой пастой. А мне? Итальянской. А, ну это я уже все знаю, про нее уже все уже ищут, все покупают, кто может. Бомба. Молечка говорит, а мне? А мне тоже? Да? Ты не дотянешься. Все, она уже убежала, где она там. Да. Молечка тоже поела, все поели, короче, все молодцы. И, ребята, та-да-да-дам, та-дам. Вот этот костюм, который я купила в Заре. А вот я в Хенди купила. Помните эту тунику? Я же говорила, что она такого же качества, одинаковая, один в один, только разный цвет. Да? Это секонд-хенд, это Зара. Да? Вот этот верх я отдала, вот, считайте, 20 евро с чем-то, да, не помню с чем. Да? А за это я заплатила, еще дорогая цена была в этом, как это, в Киломаксе, да? Где-то она мне обошлась, наверное, 8-7 евро где-то она мне обошлась, вот эта туника. Вот, а если бы я купила такие штанишки, там же были такие вот эти штанишки такого цвета были, можно было бы тоже как костюм носить. Но я думаю, такой цвет у меня уже и появился в гардеробе, все, такого цвета у меня нет. Я решила этого цвета взять костюмчик. Я же говорила, да, вот одного качества, вообще все один в один. Вот так вот, second hand, Zara.
Это была тоже новая в секонд-хенде. Это не то, что там я купила ношеные. Я поношенные вещи не покупаю в секонд-хенде. Я только беру, которые с бирками новые. Если бы там может, была какая-то поношенная, но такая вот вообще суперская, может быть, я и взяла бы, да. А вот типа таких маечек или что? Нет, такие я беру все новые. Вот так вот как-то, видите? Так что в секонд-хенд иногда можно заходить и что-то находить. Модненькое, современненькое. Сделала мужу мясной салат, он очень просил. И у меня такое ощущение, что я что-то забыла добавить. Я не знаю, почему такое ощущение, но вот не знаю. Но вроде все добавила. Зефир почти весь съела. Очень вкусненько. Ну, букет стоит. Уже такой подсыхает немножечко. Я его есть не могу. У меня просто рот не открывается его съесть. Мне жалко. Я его сохраню на память, с ним ничего не станет. И будет он такой засушенный, такая безешка будет у меня стоять. Сейчас пью кофе. И что-то как-то мне сладенького ничего нет. Вот решила открыть конфетки, которые мне подарила Дарина. И давайте вместе с вами откроем их. Ну-ка, ну-ка. Какая вкусняшечка. Всем привет, дорогие друзья! Я вас снова всех приветствую на своем канале. Вот сейчас пришла с работы. В мультиварке поставила варить косточку мясную. Буду борщ готовить. Еще я буду что готовить? Гуляш, наверное, буду готовить. Муж купил мясо, говорит, решать, что будешь готовить. Наверное, скорее всего, наверное, гуляш приготовлю. Я еще подумаю, что еще буду готовить, да. Я уже позавтракала. И вот сейчас решила вот конфетку съесть какую-нибудь. Вот думаю, какую бы мне съесть, а? Как вы думаете? Вот это меня привлекает. Вот это съем. Сейчас утро, сейчас можно. Молочный шоколад и много-много орешек. Ну, хоть что-то сладенькое. У меня просто остался кофе, надо допить его. А то я просто так не могу пить кофе, надо с чем-то обязательно. Зефир я уже весь съела. А букет, я уже думала, знаете, от букета отщепнуть какой-нибудь лепесточек. Потом думаю, нет. Но соблазн очень великий. Съесть, начать тоже есть букет. Ну нет, не буду. Буду вырабатывать силу воли. Съела 2 конфетки. Ну и все. И больше сегодня сладенькое не будет. Только с утра. Вероника, привет! Ты смотришь меня, Вероника? Как у тебя дела? Я хочу передать тебе большой-большой привет от меня. Ты меня слышишь, Вероника? Ты меня смотришь? Смотришь, я знаю. Да, тебе, Вероника, привет от Молечки, от меня, от Молечки, и от моей мамы, от Руты, и от папы, от Виктора. Но от меня самый-самый большой привет. Слышишь меня, Вероника? Привет, привет, Вероника! Привет, привет! Ну что, Вероника, Молечка передала тебе привет. Я надеюсь, ты услышала этот привет. Вероника, которой 9 лет. От Молечки привет. Стихами заговорила. Вот. А еще, друзья, я хочу поздравить своего подписчика, своего зрителя Виктора Григорьева с юбилеем, которому исполнилось 15 лет, хотела сказать, 50 лет. Вот, Виктор, видите, вот вы сказали, что вы в душе ребенок. Вот у меня, знаете, что-то сорвалось 15 лет. В общем, вот так вот, да, оговорочка по Фрейду, как говорится. В общем, Виктор, поздравляем вас с юбилеем. С Молей, с мужем, с Виктором. Все мы вас поздравляем, вас с юбилеем. И, как я поняла, у вас
на 14 февраля прямо день рождения. На день влюбленных у вас день рождения. Так что поздравляю. И да, друзья, я вас всех тоже поздравляю с Днем влюбленных. С 14 февраля всех-всех с праздником. Ну вот, но особенно Виктора Григорьева с юбилеем. И сказать огромное ему спасибо, потому что он мне под каждым видео пишет комментарии. Вот отличник, как говорит одна американка своим зрителям, отличник. Отличник, молодец. Я тоже так своих зрителей постоянно буду отличниками называть. Мне очень нравится, как называют. Не хочется говорить, знаете, старые подписчики, там, старые зрители, старые подписчики. Как-то мне не нравится это слово старые. А вот отличник очень хорошо. Или мне надо придумать какое-то свое такое, знаете, оригинальное название для своих постоянных подписчиков, да, зрителей, кто вот постоянно смотрит, постоянно пишет, да. Вот хочется, надо, чтобы не повторяться, да, чтобы как у нее, надо какое-то свое придумать название. А вы, ребята, в комментариях напишите, как вот мне называть вот постоянного зрителя, который постоянно меня смотрит и пишет каждый раз комментарии. Да, не хочу повторяться, хочу что-то свое придумать, в общем. Да, но пока вот временно буду отличник тоже называть. Мне очень нравится, как она называет своих зрителей. Отличники, говорит, знают, а не отличники, пускай посмотрят. Мне очень нравится. Так что, Виктор, спасибо вам большое. И с юбилеем, здоровья вам и всего-всего самого хорошего. Вот у меня вышло прошлое видео, где мне подарили букет этот из зефира, да, и столько вот комментариев. Всем этот букет понравился. В самом деле, букет просто замечательный, да. И вот еще Аэлита написала: чудесный букет и чудесные зрители. Да, спасибо, Аэлита, что вы написали именно и про зрителей еще, да. Потому что все делают только вот Рута молодец, Рута все хвалит как бы меня, да, а я вот хочу похвалить своего зрителя. И мне нравится, когда сами зрители хвалят зрителей на моем канале, понимаете? Мне очень приятно, потому что действительно у меня замечательный зритель на канале, просто действительно чудесный. Да, поэтому вы делаете комплименты мне, а я хочу всем вам сделать свои комплименты, свою благодарность за то, что вы мне такие замечательные, добрые, позитивные. Спасибо вам огромное, правильно, чудесные зрители, правильно, Аэлита, вы написали. Спасибо вам большое. Лариса Гузенко пишет: долго не храни этот букет, сфотографируй и съешь. Тем более зефир как бы полезен, да? Нет, Лариса, я все-таки его сохраню, я не могу. Вот честно, вот не могу. Я хочу... Вот сегодня у меня нету зефира, да, я как бы уже весь съела, и мне так с кофем хотелось, думаю, ну хотя бы лепесточек пойду, может быть, оторву. Потом думаю, нет, Рута, бью себя по рукам, нет, надо его сохранить. Это вот хочется, конечно, съесть, потому что вкусный зефир очень. И что мне понравилось, я уже говорила, да, что он не приторно-сладкий, как вот бывает зефир, такой сладкий-сладкий. Он нет, он такой в меру сладенький, такой с фруктовой кислинкой, да, это самое. Поэтому мне очень легко его есть. Когда слишком сладкий зефир, как-то я не могу так вот легко его есть, да. А это прямо, знаете, вот берешь, и он прям тает во рту. Вот, хороший зефир, да. И все-таки этот букет сохраню на память. Фото, да, оно будет в телефоне, а потом забудется, это фото. А так ко мне будут приходить, ко мне гости мои, будут говорить: ой, а что такое за букет? А что такое за букет? А я буду хвастаться. Это мои зрители мне подарили, я буду хвастаться. Потом пускай стоит на видном месте. Кстати, надо было мне его сюда поставить, чтобы я с вами разговаривала, и букет стоял. Сейчас пойду поставлю его. Ну вот, совсем другое дело, правильно? А тут Леся Кардашевская написала: спасибо большое, Руточка, слушала и смотрела с интересом. Желаю успехов, добра и мира вашей семье. Продолжаю печь пряник по вашему рецепту. Но, правда, это не мой рецепт, не хочу себе в заслугу брать. Этот рецепт я сама не помню, где нашла, не помню даже когда, потому что я уже давно его пекла, этот пряник, поэтому даже не помню, где нашла этот рецепт. Но это не мой личный рецепт, поэтому не хочу брать себе чужие заслуги, да. Даже не помню, где-то в интернете, а где, не знаю. Ну вот, да, действительно, пряник очень классный, вот. Пишет: продолжая печь пряник по вашему уникальному рецепту, заразила идеей всех подруг и знакомых. Держите лайки, приветствия из Киева. Спасибо вам большое. Да, так что, да, пряник вкусный.
Ну вот, но, к сожалению, это не мой личный рецепт. Может быть, я там что-то там видоизменила, может быть, чуть-чуть, да. Но я обычно, когда еще какие-то рецепты, я что-то там свое, может быть, немножко так добавляю, видоизменяю, да. Но сам рецепт, к сожалению, не мой. Ну, с удовольствием я тоже испекла и с удовольствием поделилась со своим зрителем этим рецептом. Кстати, здесь под видео у меня стали обсуждать такую тему по поводу лайков, что если вот когда включают ролик и сразу ставят лайк, якобы он не засчитывается. Почему, ребята, не засчитывается? Вот кто-то тут написал. Да я же такое тоже слышал, что якобы он не засчитывается. Он засчитывается, просто он, может быть, потом подключается через несколько там минут просмотра. Да, вот вы поставили лайк, может быть, он сразу не засчитался, а потом вы просмотрели определенное время, и он тогда засчитывается. Это я по себе это увидела так. Помню, я тоже кто ставила лайк, смотрю, как бы он не засчитался, а потом прошло время, хоп, он засчитался, этот лайк, да. Я думаю, по истечении просто какого-то времени определенного он уже засчитывается тогда. Ну, вот, поэтому, мне кажется, все равно, когда вы лайк поставите в начале, в конце, да, просто у YouTube, видимо, такие алгоритмы, что если вы поставили лайк, и если вы посмотрели определенное количество времени, тогда он, наверное, засчитывается, да. А если вы поставили лайк и сразу выключили, тогда он не засчитывается. Ну, так я так думаю, да. А так, что вы поставили, он не засчитывается, я думаю, такого нету. Потому что многие люди, да, когда начинают смотреть видео, они ставят сразу лайки, чтобы потом просто не забыть поставить. Так, поэтому я думаю, что так. А есть такие, которые, знаете, просто чтобы... наверное, просит поставьте мне лайки, человек, может быть, заходит, поставил лайк и сразу вышел, да, вот такие, наверное, не засчитываются. Поэтому я думаю, что с лайками все в порядке. А Натали так меня спросила, не скрипит ли наш ламинат. Вот мы тут с мужем сами его стелили, этот ламинат. Нет, Натали, нет, он не скрипит совершенно, но у нас, понимаете, у нас идеально ровные полы, да, у нас новый дом. И даже вот муж, мы когда устанавливали аквариум на тонну, надо было, чтобы... Ой, что там кипит что-то. Надо было бы, чтобы идеально был ровный пол. И вот мы замеряли, и у нас идеально ровные полы. Просто идеально, да. И поэтому у нас весь ламинат так ровно лежит, да, и он не может в априори скрипеть, потому что там... Ну, нет никакого там, ну, чтобы такого, какая-то вибрация была бы или еще что-то, да. Он плотно у нас просто лежит к полу. Даже если при желании, вот мы захотели, чтобы где-то заскрипел бы, он бы просто не смог бы, потому что он везде плотно прилегает к полу, да. Нет, ну, может быть, я неправильно рассуждаю, я не знаю, да. Но, одним словом, у нас ничего нигде не скрипит, у нас все в порядке с ламинатом. Ну, Р мне написала, ваш муж похож очень на солиста группы «Скутер». Ой, вы знаете, многие очень говорят, что он похож на Тото Кутунио. Не знаю, на кого он больше похож, на солиста группы «Скутер» или на Тото Кутунио. Мне кажется, на Тото Кутунио он, наверное, больше похож, потому что ему многие говорили, что он похож на Тото Кутунио. Все мы на кого-то, ребята, похожи, все. Ольга Агафонова мне тут задала такой вопрос. А что, без наклеек трудно понять, что это капуста? Ну, когда я шинковала капусту, в кулечек складывала и положила в морозильную камеру, да, я наклеила наклеечку, что капуста. Вы знаете, Оля, я раньше тоже так, вот, знаете, складу, положу в пакет, думаю, капуста. Ну, думаю, что, я не запомню, что капуста? Конечно, тут же видно, что капуста, да. И так вот без наклеек не подписывала. Ну, и один раз варила я борщ, да. Ну, смотрю, капуста, достаю, бросаю, как говорится, в борщ эту капусту, все. Прямо такую замороженную, да, прямо бросила туда в борщ. Ну вот, потом варю, что-то пробую, думаю, какая-то капуста странная. Думаю, что-то она какая-то очень такая слишком нежная, не хрустящая. А я вместо капусты бросила натертый кабачок. А по виду они были одинаковые. Ну вот, и бывает иногда, у меня в морозилке много чего, иногда тоже так вот положу и смотрю, и понять не могу, то ли это зажарка, то ли это перетертый помидор, просто там, знаете, не могу понять. И поэтому вот кажется так, что, ну что там, не запомнишь, что ли? Так вот, это просто так кажется, когда у вас будет много чего в морозилке лежать, и потом, когда вы будете доставать, вы уже забудете, что, ну, может быть, вы нет, может быть, у вас отличная память, я не знаю, да, так как у меня память хромает,
я уже забываю, что у меня есть это морозилки, я начинаю пересматривать там все, думаю, а что это такое, а что это такое. Поэтому, как я уже один раз вот напоролась, так вот вместо капусты бросила кабачок в борщ, да, мне этого хватило. Теперь я подписываю все. И еще желательно дату указывать. Я забыла дату указать на капусте. Но я не указывала дату, потому что я знала, что я скоро буду варить борщ, и поэтому я не писала дату. А так еще и дату пишу. Да, чтобы знать, сколько продукт лежит. Потому что забывается. Лично я забываю, да. Может быть, у кого-то память идеальная, который помнит все, да. Тем людям вообще хорошо все дается, мне кажется, и языки иностранные даются хорошо, все дается хорошо. А когда память плохая, все плохо дается. Даже то, что в морозилке лежит. Ну вот. И когда я сварила этот борщ, помню, с кабачком, ну что, не выливать же, там уже бульон, у меня там уже свекла, все, не буду же я это выливать, да. Ну, я попробовала, очень вкусно было, кстати. Во всяком случае, я кабачком борщ не испортила. Ну, был без капусты, но с кабачком был, да. Ну вот, было вкусно. Так что все нормально. Но сам факт, понимаете, что перепутала. Поэтому теперь все подписываю. И дату надо ставить еще. У меня там еще не на всех продуктах дата стоит, да. Я иногда забываю ставить дату. Ну, вот, поэтому вот так вот. А, еще тут меня опять Натали так спросила, как вам удается сохранить такую фигуру? Вы знаете, я уже столько раз отвечала на этот вопрос, что мне уже даже просто неудобно перед моими постоянными зрителями, которые уже видели те видео, когда я отвечала, мне просто уже неудобно еще раз об этом как-то говорить, да. Давайте я вам отвечу вкратце. Я каждый день становлюсь на весы. Вот так вот мне удается. Я всегда смотрю. Если я набрала, допустим, да, я сразу на следующий день сбрасываю там где полкило, там килограмм, сколько там, да, потому что пойдешь в гости, естественно, ты уже наберешь точно. Я набираю точно килограмм, когда набирала раньше, это потому что я там и то ела, да, когда приходишь в гости. А сейчас я нет, я уже все равно даже сейчас прихожу в гости, я вот поем немножко, да, вот я насытилась, и все, я больше не ем. Я вот, например, раньше даже, может быть, где-то через силу ела, потому что я хотела то попробовать, то, знаете, как бы если так там всего много, да, хочется и то, и то, и то попробовать. Но вот я как приезжаю с гостей, у меня плюс килограмм всегда. А сейчас нет. Я вот выбираю вот глазом, что я буду есть. Все, я насытилась, и все. И уже через силу я себе ничего больше не засовываю. А ем я как бы очень мало. У меня и муж мало ест, и я очень мало ем. Но все равно, при том, что я мало ем, я все равно склонная к полноте, да. Ну вот, и поэтому для меня мой рецепт – это каждый день с утра на весы. Вот встала с утра, сходила в туалет, встала на весы. И я всегда вот вижу, вот так вот легче всего поддерживать, да. Я уже говорила, не знаю, уже раз пятый, наверное, говорю, да, что если вы раз в неделю или раз в месяц вешаетесь, вы за это время столько можете набрать. Знаете, когда вы молодой, вы можете легко сбросить, да, а когда в возрасте уже тяжелее сбрасываются килограммы, да, и я уже говорю, я с 20 лет, я каждый день становлюсь на весы. Это у меня уже привычку вошло, и даже и вечером становлюсь на весы, да. Ну вот, и у меня это вошло уже в привычку, это для меня то же самое, что зубы почистить. Вот так я и поддерживаю, как бы, и так намного легче и проще. Это рецепт от Руты. Пользуйтесь. Бесплатный рецепт от Руты. Как поддерживать себя. Бесплатный. Пользуйтесь. Мой личный рецепт. Потому что многие говорят, там, диетологи, там, или еще кто-то, там, тренера говорят, ну, раз в неделю встаньте на весы, там, или раз в месяц. В корне не согласна. Только каждый день. И тогда вы всегда будете в одном весе. Вот увидите. Сейчас вышло мое видео. Опять примерка, где мы с мужем пошли на шопинг, ну, на мужской как бы шопинг. Мне как бы ничего не надо было, да. А муж себе хотел, он что хотел? Себе рубашечку найти и джинсы. И вот Оксана очень такой правильный комментарий написала, да. Добрый день, серые штанишки норм. Это сейчас такая длина в моде. Да, сейчас такая длина в моде, и с определенной обувью очень красиво смотрится. Штанишки действительно очень классные. Если вдруг будут на них акции, и они еще будут, и будет мой размер, я их куплю. Ну, как-то за 70 евро как-то, ну, жаба душила, очень душила. Так душила, прям душила вот так вот. Жаба душила. Это такая противная жаба. В общем, поэтому не купила. Жаба сказала, когда будет скидка, тогда, говорит, возьмешь. Вот так вот она мне сказала. Ну, я думаю, ну ладно. Ну вот. Так, рубашки мужские, да, я очень люблю. Нет, сейчас такая длина в моде. Носят под ботиночки на шпильки.
А рубашки мужские, да, я очень люблю. У меня их штук 10. У меня только одна, тут штук 10 наберется. И не только белые, и клетчатые ношу под джинсы. А мужчинам тяжелее найти одежду. Вот это точно. Особенно мой муж, он такой, знаете, очень консервант, он такой привередливый такой, знаете. И он очень так выбирает тщательно себе одежду, да. Нормальную одежду, не эти джинсы и штаны в обтяг. Вот. Мой муж терпеть не может вот эти вот в обтяг, где да, вот эти вот дудочки. Он любит только прямые джинсы, классику он любит, да. А эти в обтяг он вообще... И когда вот эти в обтяжку джинсы вот появились в моде, когда начали мужчины в них ходить, и такие, как он, простые прямые джинсы любит, ему было не найти. Он говорит, господи, я не буду в этом уродстве ходить, да, и просто нашли одну точку, где более-менее такие джинсы еще привозили, да, вот он там и покупал. Но вот ему понравились мои джинсы серые, которые тоже купила прямые, где я под каблук ношу, под ботиночки. Он говорит, вот хочу такие, давай, я говорю, сейчас тебя сниму, говорю, эти мои маленькие будут тебе, я тебе не дам, говорю, свои. Ну вот, я говорю, ну пошли в Зару посмотрим. И раз там в женском есть отделе такие, значит, и мужские тоже будут такие. Ну вот мы пошли смотреть эти джинсы, и он не нашел себе, что он именно хочет. Вообще ни рубашку себе не нашел, ничего. Вот как-то точно... А женщины, слушайте, что-то я не чухнула вообще как-то, да. В общем, когда я там в примерочной в мужской раздевалке была, а что это там? Я мужа ждала или что там? Я уже не помню. Короче, это муж увидел белую рубашку, говорит, Рута, да, ты же хотела белую рубашку, на, говорит, померяй, да, это он мне подсунул рубашку. Ну вот, и потом я смотрю, и муж наблюдал, да, женщины набирают одежду в женском отделе, потом идут в мужской отдел, набирают одежду и идут мериться. Поэтому, я раньше даже и додуматься не могла, что надо зайти в мужской отдел и там посмотреть себе, например, рубашку или еще что-то, да. Ну вот, а Витя говорит, ты пока там мерила эту рубашку, там все, я, говорит, столько смотрела, сколько женщин ходят по мужскому, говорит, залу, набирают тоже одежду и идут вместе с женской и с мужской одеждой мериться одежду идут. Представляете, да? Я что-то теперь я тоже буду в мужские отделы заходить, слушайте, да? Ну вот, потому что сейчас это, уже не только сейчас, вообще сейчас в моде очень мужские пиджаки, да еще такие, чтобы широкие плечи были, там все, там такое, знаете, это самое. Но у меня есть мужской пиджак, да, но у меня такой более такой классика. И очень его примерила, у меня это серое платье, которое я покупала, очень красиво, он с серым платьем, этот мужской пиджак смотрится. У меня штанишки тоже, это целый костюм мужской, штанишки и пиджак, и очень хорошо на мне смотрится. Ну вот, поэтому я говорила, это буду я носить. Ну вот, это у меня от сына остался пиджак и штанишки. Ему маловато, а мне в самый раз. Как раз мой размерчик, ну вот. Поэтому сейчас, да, женщины очень много чего себе мужского покупают. Бедные мужчины, уже женщины добрались до их гардероба. Скоро мужчинам нечего будет носить вообще. А тут Алька написала, правильно я так зачитала? Сейчас, секундочку, тут не видно. Алька написала, да? Попала на влог Руты, думаю, слава богу, никаких шмоток и шопинга. Все так мило, домашние вложки. А нет, шопинги начались. Почему все блогеры пытаются подражать друг другу? Обидно. Я специально по шопингам не хожу, чтобы ради съемки. Я хожу просто иногда посмотреть, что появилось новенькое. Если мне что-то нравится, я примеряю. Я всегда говорила, я как живу, так и снимаю. Мужу тоже надо приодеться. Если мы идем, да, естественно, я буду снимать. Это понятно, потому что, еще раз повторюсь, как живу, так и снимаю. Если я иду в магазин, я снимаю магазин. Я иду на шопинг, я снимаю шопинг. У нас на носу нас пригласили в гости. И поэтому, естественно, хочется что-то новенькое в гости надеть. Почему нет? И почему я не могу снимать то, что я хочу? Вот вам, может быть, надоели эти шопинги, да, а другим шопинги эти нравятся. И кому-то, может быть, домашние влоги надоели. Должно быть какое-то, во-первых, разнообразие, я считаю, на канале, да. Не только все время дом. Или только там шмотки, как вы говорите, шмотки. Я вообще вещи никогда шмотками не называю. Я всегда говорю вещи. Мне вообще это слово шмотки как-то вот, не знаю, не нравится, да. Ну вот, если иду на шопинг, значит, я показываю шопинг. Это моя жизнь, вот она такая, да. Просто вы можете не смотреть,
Да? И, между прочим, вот эти вот шопинги, они всегда набирают больше просмотров. Если там 2-3 человекам не нравится, значит остальным они все равно, большинству эти видео нравятся. Людям нравится смотреть, как примеряются другие, какие есть вещи, что новенького. Не все ходят по магазинам, зато за счет блогеров они видят, что есть в продаже. Ну, вот. И уже сколько раз было такое, что я когда ходила, что примерялась, а мой зритель приезжал и покупал. Рута, вот ты показала это, я пошла и купила. Уже несколько раз мне писали, что после моих влогов люди ходили, себе что-то покупали. Поэтому, друзья, не надо думать только о себе, что вам лично нравится или не нравится. Да? Людей на канале много, и все люди разные. Одним нравится одно, другим нравится другое. Третьим нравится вообще все, что не покажи, нравится. Поэтому не надо думать только о себе. Подумайте, что кроме вас еще есть и другие зрители на канале. Ну, вот. А я специально никуда не езжу. Ради съемки, чтобы только заснять, специально никуда не езжу. Как живу, так снимаю. Поехала туда, сняла это. Поехала туда, сняла это. Осталась дома, сняла дом. Да? Вот так я всегда делаю. Потому что вот если бы я не работала бы, тогда бы я ради съемки ездила бы туда. А так как я работаю, и сейчас тем более у меня февраль очень загруженный месяц, ну вот, поэтому вот я снимаю именно то, где бываю. Так вот, у меня нет времени на то, чтобы поехать ради съемки куда-то, да. У меня нет на это просто сейчас времени вообще. Я вообще думала, что я со съемкой не справлюсь в этом месяце, мне некогда будет снимать влоги. Ну, слава богу, с графика пока еще не сбивалась я, да. Не знаю, собьюсь ли я с графика еще или не собьюсь, но пока я еще вот прямо выпускаю строго по графику свои видео. Посмотрим, как будет дальше, да, до конца февраля, как говорится, еще может всякое быть. Ну, поэтому, друзья, если кому-то что-то не нравится, просто не смотрите. Другой зритель будет смотреть, да. Ну, вот. Кому-то нравится вообще все, что я снимаю, да. Вот. А почему подражать? Что значит подражать другим блогерам? Вот это я не могу понять, да. Каждый снимает то, что он хочет снимать. Да, кто-то специально едет в магазин ради съемки, да, потому что это его тематика канала. Ну вот, у меня на канале разные видео, вообще разные. Но если я еду куда-то в торговый центр, естественно, я буду снимать этот торговый центр. Вот одни выходные съездила я сама, на другие выходные мне муж говорит, поехали съездим, мне что-нибудь посмотрим. Я поехала с ним, ему что-нибудь посмотреть, да. Ну вот, и вот на следующий, вот сейчас, который будет выходные, мы опять поедем, потому что муж себе ничего не выбрал, а ему нужно тоже немножко обновить свой гардероб. Мы опять поедем, и если он опять не выбрать, через выходные мы опять поедем. До тех пор я буду ездить, пока он себе что-то не выберет. Поэтому просто не смотрите, потому что всегда на видео заставка всегда видно. Да? Я всегда, если я на шопинге, я всегда ставлю именно такую заставку. Даже если в видео там будет мало шопинга, да, но я все равно ставлю эту заставку, где я примеряю одежду, потому что такая заставка всегда привлекает больше зрителя, больше просмотров всегда. А для блогера тоже важно, чтобы были бы просмотры. Вот. А если кому-то одному человеку или двум не нравится, ну, простите, не смотрите просто тогда, вот и все. Еще, знаете, так... Почему блогеры пытаются подражать друг другу? Обидно. А обида-то чего? Чего обида-то вам? Вот это не... Я вас чем-то обидела? Я не понимаю. То, что я примеряюсь, то, что я снимаю видео, я вас чем-то обидела? Обидно. Чего обидно? Не знаю. Ой, ладно, ребята. Наверное, я буду заканчивать. Мне уже пора готовить. А то сижу все болтаю. Там уже, наверное, мяско уже сварилось. Буду варить, продолжать, а с вами, наверное, попрощаюсь, да, потому что мне еще и гуляш, много чего надо делать, я пришла после работы, и поспать, если честно, хочется. Вот я думала, я сначала приготовить, пойти поспать, или сначала поспать, потом готовить, но я знаю, что я когда посплю, мне потом уже лень будет готовить, поэтому я решила сразу все приготовить, а потом пойти отдохнуть. Ну, а с вами попрощаюсь. И давайте, как всегда, по традиции, все, кто не подписался на канал, подписывайтесь, ставьте лайки, а также нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. А также нажимайте на сердечко. Супер, спасибо. Я с вами прощаюсь и увидимся, как всегда, в следующем выпуске. Всем до свидания.